Стих американца о русских. Вы врагов истребляли веками. Все империи сдохли от русских. Потому что сам Бог, видно, с вами. И он думает тоже по-русски. Разгромили вы наглых французов, что дошли до Москвы и вдруг сдулись. Победитель — народ и Кутузов. Просто русские там не прогнулись. А потом победили и немцев, покоривших почти что полмира. Беспощадны вы для иноземцев. Нет для вас ни преград, ни кумиров. Ваши воины будто из стали, и закалку прошли в страшных битвах. Мы ж от страха при слове лишь «Сталин» преклоняем колени в молитвах. Вы как боги, властители ада, не страшна вам полярная стужа. Не боитесь дождя, бури, града, наводя на врагов страх и ужас. Доблесть воинов ваших бессмертна и доказана жизнью, делами, а земля страны вашей безмерна. Освоение длилось веками. А еще сила русских – наука. Первым в космосе стал ваш Гагарин. Полетел к звездам он без испуга. Этот русский улыбчивый парень. Кто считает, нет круче спартанцев, значит, русских он точно не видел. Не понять русский дух иностранцам. Пусть попробуют русских обидеть. Им по силам снести страны, горы. Ведь на службе у них даже атом. Кто сильнее, глупейшие споры, их боятся сейчас даже в НАТО. А поэтому лучше бегите, если встретитесь им на дороге. И хотя бы вы им не грубите, ведь дерутся они словно боги. Хорошо, что они чуть ленивы и дают шанс пожить миру дольше. Неулыбчивы и молчаливы. Никогда не дразните их больше.